Очень вкусный паштет, либо, как сейчас модно говорить, намазка. Туда добавляем одно вареное яйцо, плавленый сыр, мягкое сливочное масло, зелень, у меня петрушка, шпроты. Для аромата я добавляю свежемолотый черный перец. Измельчаем все в блендере до однородной массы. Все, паштет намазка готов. Получается действительно очень вкусный. Обязательно приготовьте и попробуйте. Граммовка и эксклюзивные рецепты в нашем ТГ-канале в шапке профиля.